Аргентинский бренд матрасов Calm придумал просто гениальную скидочную систему. Они решили бороться с храпом скидками на матрасы. Работает это так: записываешь храп своего партнера на специального бота в WhatsApp, искусственный интеллект оценивает уровень децибел, и вуаля, получаешь скидку на новый матрас. Calm очень тонко подметили проблему. Оказывается, храп портит отношения больше, чем у 40% пар, а хороший матрас, по их мнению, это первый шаг к спокойному сну и гармонии в отношениях. Жаль, что такая крутая идея пока работает только в Аргентине.